Октябрь уж наступил, уж роща отряхает последние листы с ногих своих ветвей. Дохнул осенний хлад, дорога промерзает, журча еще бежит за мельницей ручей, но пруд уже застыл. Сосед мой поспешает в отъезжие поля с охотою своей, и страж ждут озими от бешеной забавы, и будет лай собак, уснувшие дубравой. Люблю я солнце осени, когда, меж тучек и туманов пробираясь, оно кидает бледный мертвый луч на дерево, колеблемое ветром, и на сырую степь. Люблю я солнце. Есть что-то схожее в прощальном взгляде великого светила с тайной грустью обманутой любви. Не холоднее оно само собою, но природа и все, что может чувствовать и видеть, не могут быть согреты им. Так точно и сердце. В нем все жив огонь, но люди его понять однажды не умели. И он в глазах блеснуть не должен вновь, и долонит он вечно не коснется. Зачем вторично сердцу подвергать себя насмешкам и словам сомнений? Свет золотой в алтаре, в окнах цветистые стекла, я прихожу в этот храм на заре, осенью сердце поблекло, вещее сердце поблекло. Грустно. Осень пирует. Осень развесила красные ткани, ликует. Ветер, как стон запоздалых рыданий, листья шуршат и, взлетая, танцует. Светлое утро. Я в церкви. Так рано. Зыблется золото в медленных звуках органа. Сердце вздыхает покорней, размерней, изъявленное иглами терни, иглами терни осенней, терни осенних. До сладостной весны простился я с блаженством и душою. Уж осени холодной рукою головы берез и лип обнажены. Она шумит в дубравах опустелых. Там день и ночь кружится желтый лист. Стоит туман на волнах охладелых, и слышится мгновенный ветросвист. Поля, холмы, знакомые дубравы, хранители священной тишины, свидетели моей тоски, забавы. Забыты вы до сладостной весны. Говорят, что лес печальный, говорят, что лес прозрачный. Это верно. Он печальный, он прозрачный, он больной. Говорят, что сон хрустальный осенил поселок дачный. Это правда. Сон печальный осенил поселок дачный неземной голубизной. Говорят, что стало пусто. Говорят, что стало тихо, это верно. Стало пусто, стало тихо по ночам. Ночью белые туманы стелят ини на поляны. Ночью страшно возвращаться мимо кладбища домой. Это правда, это верно, это очень справедливо. Лучше, кажется, не скажешь и не выразишь никак. Потому-то мне и скверно. И печаль, и тоски, теплые дачи без хозяйки, без друзей и без собак. Осень, сказочный чертог, всем открытый для обзора, просеки лесных дорог, заглядевшихся в озера, как на выставке картин, залы, вязов, ясень, осин. По золоте небывалой, липы обруч золотой, как венец на новобрачной,
Лик березы под фатой подвенечной прозрачной, погребенная земля под листвой, в канавах, ямах, в желтых кленах флигеля, словно в золоченых рамах, где деревья в сентябре на заре стоят попарно, и закат на их коре оставляет след янтарный, где нельзя ступить во враг, чтоб не стало всем известно, так бушует, что ни шаг под ногами лист древесный, где звучит в конце аллей эхо у крутого спуска, и зари вишневый клей застывает в виде сгустка осень, древний уголок старых книг, одежд, оружия, где сокровищ каталог перелистывает стужа. Снова просеки костром горят. Здравствуй, осень, милая моя, полустанки и полутона, заплутавшие во снах. В легкой грустности твоих шагов, в ожидании твоих снегов, ветром сорваны облака, на моих лежат руках. Понимаешь ли, в глаза гляжу, понимаешь ли, такая жуть у лесного черного ручья, о любви поют друзья. В этом свет какой-то заключен, я касаюсь до луны плечом, я плащом черпаю синеву, звезды падают в траву. Дорогая осень, ты сама покажи свои нам закрома, золотые сундуки зари перед нами отвори. За опушку спрячь ты облака, за опушкой погаси закат, за опушкой, где живет луна, бродит девочка весна.